Привет, с вами летучая мышь по имени Олежка. Он немного не выспался. Вот. Он лежал, лежал. Вот Юлька что-то обоссалась. Как у тебя настроение? Любишь эту живность ебаную? Иди сюда. Блядь, блядь, тут живет больше твоего. Куда ты побежала? Иди сюда. Убери. Ну, познакомься с Олегом. Смотри, какой пиздатый. Он еще живой, что ли? Вот. Олег, пару слов для русского радио. А что вы думаете про Юлю и то, что она истерит? Нет? Ебать, ты проснулся, охуеть. Ой, ебаться.